В этом году практически новый состав, тренерский состав. Естественно, Майк подбирает людей, которым он доверяет, которым он работал когда-то. И состав известные люди, известные в НБА, очень серьезные специалисты. Конечно же, вот мы начали процесс сегодня, тренировка с ребятами 18-летними, завтра будет с 20-летними сборными, ну и через два дня начнется основной сбор у национальной сборной. Естественно, эти тренировки нужны для того, чтобы понятно, что ребята готовятся к чемпионатам Европы. Но тренировки нужны, чтобы игроки уже в этом возрасте, 18-20 лет, понимали систему, к которой надо готовиться, постепенно к ним привыкали. Конечно, у нас большие планы, особенно на 2015 год, на чемпионат Европы. Какие-то ребята из, этих сбор, из этой сборной, и я думаю, что достаточное количество из сборной 20-летней, это те кандидаты, которые в 2015 году будут стараться попасть в сборную и составлять костяк национальная сборная. Поэтому это все в нашей программе, мы очень рассчитываем на то, что вот это, это, этот план подготовки даст свои результаты. Сегодня на сегодняшний момент мы очень довольны, что наши молодежные, юниорские и э, юноши очень неплохо играют, в, пока что в товарищеских турнирах э, есть большие шансы, что женская команда удачно сыграет оставшиеся две игры и попадет в финал чемпионата Европы. Это нас радует. И да, да, это нас радует. И, в общем-то, мы на это сильно надеемся. И, конечно, еще большой путь. Сегодня, вчера мы смотрели состав сборной. Приезжает больше 20 человек на сборы. И хочу сказать, что впервые... Вот я чувствую, что будет реальная, реальная конкуренция, конкуренция за место в сборной, потому что такой конкуренции, как в этом году, не было никогда. Я вот примерно вспоминаю сборную СССР нашего времени, когда приезжало там 25 человек, убивали друг друга, чтобы заработать одну какую-то вакансию, которая была в сборной. Поэтому вот к такому надо стремиться, и мы к этому потихонечку подходим. Все игроки э -э, в сборной приезжают, все подтвердили приезд. Ну и ждем 10 числа вечером собрания начала сбора. Мы с ним практически каждый день на телефоне обменились информацией. У него есть целая группа людей, которые следили это непосредственно и давали ему информацию, кто как играл, кто где, какой успех имеет. У него есть информация и со всех, скажем, уже последних, допустим, вот Липова, если вы знаете, стал MVP на сборе в Тревиза, специальный сбор организованный NBA. НБА. И, в общем, это все есть, конечно, он там какие-то игроки, на которых он рассчитывал, что вот дадут результат хорошего в этом сезоне в клубе, не сделали, какие-то сделали. Мы очень счастливы, что Слава Кравцов практически уже игрок NBA и, скажем, Детройт Пистонс очень сильно на него рассчитывают. Я думаю, что это вот то, что Слава прошел, вот как хороший пример, допустим, Слава Кравцов это хороший пример, который начал спокойно, не спеша, играл в БКК, прошло время ушел в Донецк, прошло время... И благодаря тому, что сам он старался, сам работал и каждый год прогрессировал, и за счет того, что его увидели тренера в прошлом году такие, как Брайан Хилл, который ассистент Детройт Пистон, другие тренера о нем начали говорить, с ним начали связываться, и вот результат сегодня, что слава, и практически игрок НБА. Вот я считаю, что это хороший пример, так же как и Сережа Лещук, который также постепенно дошел, но ну, не до НБА, но до одной из лучших европейских лиг, испанской. Вот единственный вопрос по Сереже Лещуку. Мы сейчас с ним связываемся. У него надо поправить здоровье. Наверное, дадим ему совместно, чтобы он отдохнул за сезон, восстановился. Может быть, еще нам поможет в следующем финале. Я надеюсь, мы выйдем в Словению и да, в Словению поможет нам. Вот такие вот дела.